Часов Просто сколько? ты меня подержишь, я на него сяду. Не, ну скорее И всего, поеду. мы подойдем, вы точно И до тебя доеду, и ты меня держишь. Так ты какой хочешь себе брать? Купить? Мотоцикл, да. Ну это пока чуть Ну, меньше. то, что на ней будет написано. Вот это. Вот этот? Да легко. Просто, да просто знаешь как, папа? Как? Просто я вот так ехать буду, когда надо будет домой ехать, я вот так заторможу. Тише. Так, давайте Так. я запишу ваш номер.